Всем привет! Ну вот, разобрали Toyota Wish у нас. Мотор 1ZZ. Моторчик у нас за 6000. Схавал 4 литра. Ну и вот как поршни у нас болтаются. Так, вот это все. Что первый и четвертый. Первый вот особенно сильно. Ну и, конечно, в цилиндрах у нас опять лысое все. Ханинговки у нас нету. Так что моторчик будем точить. Мотор будет у нас точиться. Ну и вот такие пятна опять видно в цилиндрах. Вот они между цилиндрами. Ну и нагар, конечно, вот такой каменистый. Это, конечно, все от масла. Так что нагар у нас вот такой цвет внутри двигателя. Ну и головка блока. Опять у нас все клапана в нагаре со стороны поршней. А если со стороны поршней у нас есть нагар, то моторчик у нас хавает через поршневую. Вот такое вот все у нас. Ну и внутри, конечно, тоже все в печали. Нагар вот такой. На этом моторе я менял цепь ГРМ, наверное, год назад. Мыл переднюю крышку, мыл клапанную крышку. Ну и опять это все у нас обросло нагаром вот таким. Крышка была у нас в идеале чистая. В последнее время хозяин у нас ездил Toyota 5V30. Так что будем мы чистить. Вот такое вот у нас СП маслице. Ну и распредвалы у нас тоже в нагаре все. Ну и крышка у нас была, повторяю, что была чистая. А теперь она опять в нагаре. Вот это вот все нагорело. И здесь вот тоже. Так что на моторе что-то мало пробегу сильно. Ну как сильно мало. Цепь меняли, она уже была вытянутая. Ну и сейчас вот он, наверное, 1030, может 40 на год закатал. Так что будем работать.